Добрый вечер. Вы смотрите программу «Якутия в деталях», проект «Мой доктор». С вами ее ведущий Иван Луцкан, главный врач Якутской республиканской офтальмологической клинической больницы. Сахарный диабет развивается в тех случаях, когда поджелудочная железа не вырабатывает достаточно инсулина или когда организм не может эффективно использовать вырабатываемый им гормон. Заболевание, если его не контролировать, может привести к повреждению кровеносных сосудов, нервов и организма в целом. Сегодня с нашей гостьей Софьей Семеновой мы поговорим о том, как можно избежать этого заболевания и что делать, если все-таки уже у человека появился диагноз диабет. Добрый вечер, Софья Иннокентьевна. Добрый Вы вечер. являетесь заведующим эндокринологическим диспансером нашей Якутской республиканской клинической больницы, основным ведущим учреждением, через которое проходит большинство пациентов с этим заболеванием, сахарный диабет. Все-таки вот простыми словами, что такое диабет? Ну, вообще диабет происходит от латинского слова diabetes, да, то есть протекаю. Это вообще, в первую очередь было замечено древними еще нашими коллегами, врачами, да, что человек, у которого есть сахарный диабет, он начинает очень много мочиться. И появляется сахар в моче. То есть вообще диабет — это заболевание, когда повышен сахар в крови в силу каких-то причин. Да? Но в основном, как вы уже сказали, что это либо нехватка инсулина, либо инсулин есть, но он по каким-то причинам не применяет, не оказывает должного воздействия. А вот на данном этапе, если сравнивать там 10-летний, 20-летний период, насколько выросло пациентов количество с диабетом или вдруг уменьшилось, в чем я сильно сомневаюсь? Да. И какие основные причины того, что сахарный диабет все-таки, на мой взгляд, растет? И я, наверное, думаю, прав. Да, вы правы абсолютно, Иван Петрович, потому что Всемирная организация здравоохранения еще в конце прошлого века определила сахарный диабет именно второго типа как пандемию. То есть на сегодняшний день, по сравнению, допустим, с началом 2000-х даже годов, да, то есть за 20 лет кратность увеличилась в разы. Кратность заболевших сахарным диабетом. И, к сожалению, есть печальная статистика, что буквально каждые 15 секунд в мире заболевает один человек сахарным диабетом. И это количество растет в геометрической прогрессии. Именно вот, к сожалению, это второй тип диабета. И причины этого заболевания в основном, конечно, связаны с урбанизацией, скажем так, с образом жизни нынешнего, скажем так, поколения, да, то, что малоподвижный образ жизни, избыток слишком питания большого количества простых углеводов, фастфуд тот же самый, да, низкая двигательная физическая активность. Это все приводит к тому, что это уже приводит к размерам эпидемии. Вот какие признаки, в первую очередь, должны насторожить человека, который, скажем так, подозревает, что, может быть, у меня есть сахарный диабет? Да. Или даже не подозревает? Такое тоже бывает. Да, к сожалению, диабет, конечно, в принципе, такое заболевание, при котором ничего не болит. То есть человек, у которого началось это заболевание, в принципе, он никаких симптомов даже может не ощутить, потому что люди, они могут привыкнуть к этому состоянию. Основные симптомы все-таки они характерны. Это сухость во рту постоянная, это жажда. Соответственно, человек начинает пить, потреблять больше жидкости. Это все, конечно, выражается, все должно выйти из организма, то есть появляется более частое мочеиспускание. Очень характерно ночные вставания в туалет, то есть это называется никтурия, да? Начинают вставать 1-2, иногда больше раз за ночь, да? Соответственно, нарушается сон. Потом у пациентов, у которых повышен сахар, хуже заживают ранки, порезы. Очень характерно длительные такие рецидивирующие фурункулезы, какие-то гнойничковые высыпания, да? Ухудшение зрения, может быть, какие-то вот такие симптомы. Как развивается болезнь и какие стадии она проходит? Болезнь, я как говорила уже, она протекает достаточно незаметно. Первый, скажем так, этап, да? Но когда уже появляются клинические проявления, то есть уже когда мы диагностируем осложнение, к сожалению, сахарного диабета, это уже стадия развернутая, клинические проявления, да? Течение достаточно длительное, как я уже говорила, что
в большинстве случаев мы выявляем диабет уже на стадии осложнений. То есть иногда даже наши коллеги, вот, офтальмологи, кардиологи выявляют, да, уже повышенный сахар в крови. Вот давайте еще раз, чтобы зафиксировать, да, в понимании сахарный диабет первого типа и второго типа. Вот в чем их принципиальное отличие? Да, есть вообще два заболевания, основных два типа диабета. Первый тип диабета, это раньше он назывался инсулинозависимым типом, да? Сейчас это из классификации убрано. Это сахарный диабет, который развивается в детстве, ну, в детском, юношеском и молодом возрасте. В основном это до 35, до 40 лет. Как я уже сказала, это раньше он назывался инсулинозависимым сахарным диабетом, то есть при этом типе абсолютно не вырабатывается инсулин. То есть есть абсолютный дефицит инсулина в организме, и пациенты для того, чтобы лечить, контролировать данное заболевание, должны ежедневно в режиме многократных инъекций ставить себе уколы инсулина. Второй же тип диабета – это диабет, ну, взрослых, как он по-другому называется, да, он развивается в основном у лиц старше 40 лет, у лиц, у которых чаще всего есть избыточная масса тела, есть ожирение. Иногда бывает отягощенная наследственность, то есть семейный анамнез, да, и как я уже говорила, он начинается достаточно медленно, постепенно, то есть прогрессирует в течение времени. Несколько лет может пройти с момента, ну, скажем так, заболевания, когда оно началось, да, до момента постановки диагноза. Первый же тип диабета, он манифестирует ярко очень, остро достаточно, да, иногда даже с прекоматозного или даже коматозного состояния у ребенка. И, как уже я сказала, все-таки по возрасту, да, детский, юношеский и молодой возраст – это первый тип диабета. Второй тип чаще всего после 40 лет и с избытком массы тела, как правило. Как быть человеку, которому поставили диагноз сахарный диабет? Вот его действия. Ну, если такой диагноз уже поставлен, конечно же, в первую очередь нужно менять стиль питания, образ жизни. Необходимо, конечно, постоянное наблюдение врача, и терапевта, и эндокринолога. Да? Необходим, конечно, обязательно самоконтроль, то есть это измерение глюкозы крови с помощью портативных аппаратов, которые называются глюкометрами, да? Соблюдение всех рекомендаций, которые дают ему врачи, и, конечно же, ну, наблюдение врачебное, постоянное сопровождение врача. А вот в части ограничения еды, что можно, что нельзя? Ну, вообще при сахарном диабете достаточно много ограничений. Это касается в основном, конечно же, в первую очередь продуктов, которые содержат углеводы. Жизнь становится не сахар. Ну, в прямом смысле. В прямом смысле, да. Мы, конечно, пациентов ограничиваем именно в отношении конкретно сахара, да, то есть раз у человека есть сахарный диабет, то, конечно же, сахар как продукт ему противопоказан. Но необходимо помнить о том, что во многих продуктах есть углеводы. И есть понятие такое, как быстрые углеводы, медленные углеводы. То есть быстрые углеводы — это продукты, которые быстро повышают сахар в крови. И такие продукты, они нежелательны в ежедневном рационе у человека, у которого есть сахарный диабет. Медленные же углеводы — это углеводы полезные. Это углеводы, которые содержатся в цельных крупах, макаронах, особенно твердых сортов пшеницы, в овощах, во многих фруктах и ну, цельнозерновых продуктах. Да? Вот такие продукты, они должны быть обязательно в рационе человека с сахарным диабетом. Мы это приветствуем, мы это рекомендуем всегда. А вот быстрые углеводы, они, конечно же, это весь фастфуд, это кулинарная выпечка, это фабричные сладости, шоколад, конфеты, мед, кстати, к ним относится также к быстрым простым углеводам. Да? И вот такие продукты мы не рекомендуем для ежедневного применения. При диабете человек худеет или, наоборот, набирает вес?
Ну, смотрите, если это сахарный диабет первого типа, то всегда бывает либо нормальный вес, либо дефицит массы тела. Если же при втором типе диабета мы говорим всегда, в основном это бывают пациенты с избыточной массой тела, либо с ожирением. Если человек, у которого есть уже диагностирован диабет, у него был избыточный вес или ожирение, и он начинает худеть, это прогностически, скажем так, не очень благоприятно. Почему? Потому что это косвенное проявление глюкозотоксичности. То есть это говорит о том, что человек находится в декомпенсированном состоянии, что у него высокий сахар крови. То есть здесь надо немножко клинически мы всегда разграничиваем. Да? Но в основном, как правило, да, второй тип диабета, конечно, это пациенты, как я уже сказала, с избытком массы тела. В основном. Вот кто входит в группу риска по развитию сахарного диабета? В группе риска достаточно много людей. Мы делим их на такие вот определенные группы. Да? В первую очередь, конечно, это люди, у которых есть семейный анамнез, у кого родственники первой линии родства, да, там мама, папа, братья, сестры, у которых есть сахарный диабет второго типа. Люди, у которых есть уже установленные сердечно-сосудистые заболевания, это артериальная гипертония, ишемическая болезнь сердца, нарушение ритма сердца, атеросклероз сосудов, да, они входят в группу риска по развитию сахарного диабета второго типа. Также, как я уже сказала, это люди, у которых есть избыточная масса тела, ожирение, они тоже входят в группу риска. Да. Также в группу риска входят женщины, которые рожали крупных детей. Крупным считается ребенок больше 4 килограммов. Несмотря на то, что в быту мы всегда радуемся, да, какой там богатырь, малыш родился. Да, на самом деле, конечно, для мамы это, возможно, у нее развитие после 40 лет сахарного диабета второго типа. Также в группу риска входят женщины, у которых был или есть поликистозные измененные яичники, и женщины, у которых был в анамнезе гестационный сахарный диабет. Это диабет, который развивался во время беременности. Вот по поводу сладкоежек. Если много есть пирожных, мороженых, да, есть ли в этом риск возникновения? Или в целом, вот кто-то может их съесть килограммами, эти пирожные, ничего не будет, а кто-то съест пару пирожных, и уже могут быть определенные риски. Смотрите, вот сладкоежки рознь. Вот, допустим, если человек съел 2 пирожных, и потом он побежал и пробежал 3 километра, или пошел в спортзал и 45 минут отработал эти 2 пирожных своих, я, в принципе, готова разрешить такому человеку есть хоть каждый день, хоть килограммы. Да? Но если же, допустим, человек съел 1 пирожное, пошел, улегся на диван перед телевизором, потом встал в перерыве между сериалом, еще выпил колу, еще что-то, и также продолжает лежать на диване, конечно же, для такого человека избыточное потребление именно простых углеводов, да, это чревато потом через какой-то промежуток времени, скорее всего, начнутся нарушения углеводного обмена, возможно, и развитие сахарного диабета второго типа. Вот сейчас очень много различных заменителей сахара, аспартам используют, другие типы. Вот насколько они эффективны в профилактике диабета или, тем не менее, они наносят и другой ущерб здоровью? Очень хороший вопрос, Иван Петрович. Я сама, как врач-эндокринолог, я категорически своим пациентам запрещаю употребление любых сахарозаменителей, кроме стевии. Это растительный сахарозаменитель. Да? Во многих странах Европы, в Соединенных Штатах Америки многие сахарозаменители вообще запрещены, потому что они обладают канцерогенным действием. То есть они могут вызывать онкологические заболевания. Все-таки сахарозаменители, они изначально были, скажем так, не то что изобретены, они были придуманы для людей, которые ограничивают калорийность своего рациона за счет того, что сахарозаменители содержат 0 калорий. По сравнению, допустим, с обычной молекулой глюкозы, которая содержит 4 килокалории. Да?
Но при этом вот тот же аспартам до конца не изучено его влияние на риск онкологических каких-то заболеваний. Да? Поэтому молекулы эти не до конца изучены, поэтому я бы вот поостереглась, конечно, применять в большом количестве, даже в малом количестве продукты и сами сахарозаменители. Другой вопрос, что пациенты говорят, вот хотя бы оставьте нам, да, какую-то радость, сахарозаменитель. Да. Если они употребляют, то я вот рекомендую именно, которые содержат стевию, то есть это растительный сахарозаменитель, да, и в небольшом количестве совершенно. А как средство профилактики сахарного диабета, это вообще об этом речи даже и не может быть. Потому что все-таки это в любом случае это углевод, и он повышает сахар крови. Можно ли навсегда избавиться от диабета или это хроническое заболевание? Ну, к сожалению, этот вопрос до сих пор остается открытым. Всемирная организация здравоохранения учредила Нобелевскую премию тому врачу, который представит клинический случай излечения от сахарного диабета. И должны были поставить прижизненно памятник из чистого золота. Ну, такие версии есть, да, говорят об этом в нашем сообществе научном. Да. Но, к сожалению, до сих пор никто премию не получил. Памятник при жизни никому пока не установлен. Да. Заболевание это хроническое, но его нужно и можно контролировать. Каким образом идет контроль? Ну, первого и второго типа. И первого, и второго типа это, конечно же, в базе, в основе всегда это диета. То есть это основа нашего лечения. И самоконтроль обязательно. Самоконтроль с помощью вот портативных аппаратов, которые называются глюкометрами. При первом типе необходим более жесткий самоконтроль, то есть это практически перед каждым приемом пищи и через 2 часа после приема пищи, то есть в день. Ну, обычно, как правило, мы рекомендуем 6-7 раз проверять уровень глюкозы, уровень глюкозы в организме. При втором типе, в зависимости от того, какую терапию получает пациент, либо это таблетированные препараты, там немножко пореже, то есть 1-2 раза в день в любое время дня, и какой-то профиль 1 раз в неделю. Если же пациент получает инсулин со вторым типом, то там, конечно же, тоже более частые проверки сахара крови должны быть. Ну и, конечно же, пациент должен быть обязательно обучен в школе сахарного диабета. Сейчас у нас широко это применяется, где мы обучаем пациентов, как правильно проводить самоконтроль, как правильно питаться, какие бывают осложнения при сахарном диабете, что нужно делать, чтобы их не возникло. Да? Ну, в общем, обучаем именно хорошо, правильно жить с этим заболеванием. А инсулиновая помпа в каком случае устанавливается? Инсулиновая помпа, она устанавливается пациентам, ну, с первым типом это однозначно, это дети, подростки, молодые люди, беременные женщины, да? И со вторым типом тем пациентам, которые получают инсулин. Инсулиновая помпа, конечно, это огромный прогресс в лечении сахарного диабета. Это практически, вот на сегодняшний день есть несколько моделей, практически одна модель, которая полностью имитирует работу поджелудочной железы. Теперь о последствиях, наверное, диабета. Нельзя о них не сказать. В начале программы я тоже сказал, что это и поражение и сосудов в первую очередь, наверное. Это и диабетическая ретинопатия, то есть поражение сосудистой оболочки внутри глаза. И вот как быть с этими последствиями и насколько их объем широк? Объем очень широк. Ну, достаточно много осложнений, к сожалению, сахарного диабета. Это все зависит, конечно, от степени компенсации углеводного обмена, насколько хорошо снижен сахар, да? Потому что сахар крови, когда он постоянно повышен, он является своего рода, ну, как
как вещество, которое повреждает сосудистую стенку. И чем длительнее вот это состояние гипергликемии, то есть повышенного сахара крови, тем быстрее начинаются осложнения, вот как вы сказали, в первую очередь сосудистые. Да? Это страдают микрососудистое русло, то есть мелкие сосуды. В первую очередь, как вы сказали уже, это сосуды глаз, это сосуды почек, это сосуды нижних конечностей, то есть может возникнуть такое состояние, которое называется синдром диабетической стопы. К сожалению, если еще пациент с сахарным диабетом еще и курит, то такой удар получает сосуды двойной. То есть повышенный сахар крови и плюс курение. Да? Поэтому в первую очередь, когда мы начинаем работать с пациентами с сахарным диабетом, впервые выявлены или вот с небольшим стажем диабета, мы всегда предупреждаем и говорим им о том, что необходимо бороться, прекратить курение, потому что это помимо того, что есть удар по сосудам в виде повышенного сахара, курение еще усиливает это воздействие патологическое. А вот по поводу гестационного диабета, вот вы вскользь о нем упомянули, что он появляется как раз у наших беременных девушек. Насколько он проходит все-таки бесследно или какие-то проблемы в последующем у наших девушек могут быть? Да. Вообще в последнее время увеличилось количество беременных женщин с гестационным сахарным диабетом. Опять же, скорее всего, это связано с тем, что питание наше, да, то есть слишком много сладкого употребляют наши беременные женщины, да. Вообще сама по себе беременность, она является диабетогенным фактором. И замечено уже, что чем больше беременности было у женщины, тем больше риск развития в последующую беременность вот этого гестационного сахарного диабета. Вообще гестационным называется диабет, который возникает и диагностирован во время беременности. И после родов он самопроизвольно купируется, то есть исчезает. Но риск, я уже говорила, для мамы в дальнейшем после 40 лет есть такой, что у нее может развиться сахарный диабет второго типа. Вообще гестационный диабет сейчас стали диагностировать, это диагностика гестационного диабета, она уже возложена на акушер-гинекологов. То есть на сроке 24-26 недель каждый беременный акушер-гинекологи должны проводить глюкозотолерантный тест. И для беременных более строгие показатели уровня глюкозы в крови. Если, допустим, для обычных людей нормальным считается уровень глюкозы в крови до 5,6, то для беременных женщин этот уровень уже снижен, и самая верхняя граница это должно быть 5,1, не выше. Если у беременной глюкоза крови будет 5,1 и выше, уже ставится такое заболевание, как гестационный сахарный диабет, и рекомендуется диетотерапия. Если на диетотерапии сахар крови не снижается, то тогда уже назначается инсулин во время беременности. Многие, конечно, женщины этого боятся, пугаются, но этого не нужно бояться, потому что это в первую очередь это нужно для того, чтобы родился здоровый, хороший малыш. Вот как раз, да, про малыша, да, последствия для малыша в части гестационного. Последствия для малыша это достаточно такие, и они многогранны, да, в первую очередь, конечно, это могут быть различные пороки развития. Как правило, если у женщины не компенсированный гестационный сахарный диабет, то есть если у нее во время беременности постоянно высокий сахар, ребенок рождается с крупной массой тела, как правило, да, то есть это больше 4 килограмм, это макросомия называется, да, она может сопровождаться увеличением органов и сердца, печени, поджелудочной железы у ребенка, да. И самый большой риск — это во время родов у малыша может возникнуть гипогликемия. То есть он в утробе, находясь, когда он получает сладкую вот эту водичку через плаценту, он привыкает к этому. Наступает момент родов, пуповину перерезают, эта сладкая водичка не поступает к ребенку, да, и у него может упасть сахар крови.
это, конечно, критичная ситуация, поэтому ни в коем случае нельзя допускать, конечно, такого состояния. Вот как раз в ответе на этот вопрос вы еще говорили о цифрах нормального уровня сахара в крови. Вот если человек купил глюкометр и регулярно, допустим, для себя определяет уровень, вот в каком диапазоне должен находиться нормальный уровень сахара у мужчин и женщин? У мужчин и женщин тут деления нет. От возраста это тоже не зависит. Нормальным считается, как я уже сказала, по лабораторным показателям, да, то есть венозная или капиллярная кровь до 5,6, 5,6. Выше 5,6 мы уже должны искать, диагностировать какие-то нарушения углеводного обмена. То есть это может быть либо преддиабет, либо уже манифестация сахарного диабета. По глюкометру, если человек делает, да, это все-таки аппарат для самоконтроля. Поэтому там допустима такая величина, как 6,1, до 6,1 натощак. Либо в любое время суток это может быть до 7,8. Даже, допустим, человек поел, через 2 часа измерил кровь, и если у него нет никаких нарушений, у него сахар крови должен быть не выше, чем 7,8. Вот вопросы про сладкоежек, если он съел килограмм конфет там, или выпил 2 литра. Наверное, будет все. Да, 2 литра колы, если выпил, если у человека нет никаких нарушений, через 2 часа у него сахар должен быть не выше, чем 7,8. Если он выше, то уже есть какие-то нарушения. Инсулинорезистентность, что это такое? Простым языком. Это, в последнее время это очень модная тема. Вообще инсулинорезистентность, конечно, это такое состояние, когда клетки, рецепторы перестают распознавать инсулин. Инсулин что это такое? Это гормон, который снижает сахар крови. И также его роль в том, что он помогает глюкозе проникнуть в клетку. Он является так своеобразным ключиком, который открывает замочек, и глюкоза попадает из межклеточного русла в саму клетку. При инсулинорезистентности вот этот ключик, скажем так, он перестает подходить к этому замочку, и глюкоза внутрь клетки не попадает. А глюкоза для чего нам нужна в организме? В первую очередь для выработки энергии, для получения энергии, да? Джоулей, скажем так. Если клетка не получает глюкозу, в ней не образуется энергия, она начинает голодать, скажем так, да? Нету дров в печке, огонь затухает. Она начинает просить эту энергию из других источников. Да? Самым таким распространенным источником является жировая ткань. Это, как, скажем так, замкнутый круг, то есть сахар в крови повышен, инсулин в крови повышен, его много, но он не попадает, не действует таким образом. Да? Глюкоза подает сигнал, что мне нужен инсулин, и этот инсулин еще больше вырастает. Если так объяснить по-простому, вот это вот состояние называется инсулинорезистентность. Да? Таких рецепторов больше всего в жировой ткани, в мышечной ткани и в ткани печени, в гепатоцитах. То есть человек, у которого есть инсулинорезистентность, то есть повышенный инсулин, который не работает должным образом, это еще не человек с сахарным диабетом, у него нет диабета, но у него есть инсулинорезистентность, то есть повышенный инсулин. И у такого человека, как правило, всегда бывает избыточная масса тела либо ожирение. И какие симптомы могут испытывать люди, у которых есть инсулинорезистентность? Из-за того, что не хватает энергии, конечно, это постоянная усталость, сонливость, упадок сил. Повышается уровень глюкозы все-таки у него, да, из-за того, что инсулин повышенный. То есть у него может быть сухость во рту, жажда, без диабета. Какие еще симптомы могут быть? Чаще всего это бывает жировой гепатоз. На УЗИ, когда вот люди, сейчас это, слава богу, доступно практически каждому, да, очень часто заключение я вижу неалкогольная жировая болезнь печени или жировой гепатоз.
многие пациенты спрашивают, что это такое. Вот как раз это жировой гепатоз является проявлением инсулинорезистентности. То есть если вы увидели или вам сказали, что у вас есть жировой гепатоз, сходите и проверьте свой уровень инсулина. Скорее всего, он будет повышен. Что делать? Что делать? Как правило, инсулинорезистентность, она бывает у тех людей, которые грешат все-таки вот сладким. То есть инсулин мы себе разгоняем чем? Мы разгоняем простыми углеводами. Той же колой, теми же пирожными, сладостями. В первую очередь, если у человека есть такое состояние, конечно, это нужно пересмотреть свой рацион питания. Частые перекусы могут привести к инсулинорезистентности. Да? Вообще скажем так, несоблюдение режима питания, то есть хаотичное питание. Сегодня позавтракал, завтра не позавтракал, сегодня пообедал, завтра не пообедал, ужинал сегодня в 6, завтра в 10 вечера. Вот это вот, скажем так, отсутствие режима питания, оно может тоже привести к развитию инсулинорезистентности. И также поздний прием пищи, особенно если в ужин много сладкого, углеводов простых. То есть образ жизни Образ жизни, да. И, конечно же, добавить физическую нагрузку, поскольку я сказала, что рецепторы вот к инсулину очень много в мышечной ткани и в жировой, да, поэтому физическая нагрузка, физическая активность, она всегда помогает для снижения уровня инсулина. И так, ближе уже к завершению, о работе вашего диспансера. Как к вам попасть? Начнем с того, что сейчас у нас происходит такая достаточно масштабная реорганизация нашей эндокринологической службы. Мы находимся на этапе формирования регионального эндокринологического центра. Мы сейчас, диспансер переехал в свое здание, которое мы находились до ковида. Это здание бывшего роддома, пятиэтажное, да, на улице Стадухина, 81, корпус 1. Вот в течение 4 лет мы находились на Свердлова, вот были рядом с вашими соседями, да, на Свердлова 3/1. Сейчас мы оттуда уже переехали, находимся на Стадухина, 81, корпус 1. Попасть к нам, в принципе, достаточно просто. Конечно же, желательно направление от врача-терапевта, от врача участкового, общей практики, в принципе, от любого врача. Но самообращение мы тоже никому не отказываем, конечно же, да. Записаться можно по телефону единого центра, колл-центра, да, это номер 122, добавочный 1, потом еще раз 1, и необходимо дождаться ответа оператора. В принципе, сейчас практически все лечебные учреждения уже переходят на этот телефон. Также можно записаться у нас в регистратуре нашего диспансера. И можно записаться через своего врача в поликлинике. У них есть информационная система «Медведь», через которую они записывают. И эта заявка приходит к нам, мы отправляем ответ с датой о времени и дате приема. Спасибо большое, Софья Иннокентьевна, что нашли время, пришли к нам в студию. И телезрителям, кто только что присоединился и не успел услышать, о чем мы беседовали с заведующей эндокринологическим диспансером Якутской республиканской клинической больницы, мы беседовали о диабете. Это проблема очень серьезная, проблема, которая касается всего нашего земного шара, всех жителей. И диабет не щадит ни детей, ни взрослых, ни людей, которые работают, и к нему надо относиться очень серьезно, потому что диабет поражает все органы и системы. Вот что нужно делать, чтобы не допустить этого заболевания, как раз вы можете узнать из нашей программы, если посмотрите ее уже в повторе или посмотрите в социальных сетях. Я напоминаю, что это была программа «Якутия в деталях», проект «Мой доктор». С вами был Иван Луцкан. По традиции желаю в первую очередь вам здоровья, чтобы вы не болели. Ну а мы встречаемся с вами обычно по будням в 19:15 и рассказываем о том, чем живет здравоохранение Республики Саха-Якутия. Всего вам самого доброго. Пока.